Всем здорово, меня зовут Леха. Сегодня у нас вот такой пациент. Стучащий дико мотор и плохо запускается двигатель. Это Subaru Legacy B4 2004 года выпуска. Итак, блять, заводим. Хуевастенько запускается, конечно. Вот так стучит. Итак, что мы имеем? Двигатель стучит, хреново запускается, тем более на горячую. Не знаю, в чем проблема, но я думаю, если мы снимем этот двигатель, положим на вот этот стол, разберем его, и там будет нам все ясно. Так, для начала мы сольем масло с двигателя и охлаждающую жидкость, это антифриз. В общем, что мы сделали за этот промежуток, небольшой промежуток, короткий промежуток времени. Слили с радиатора антифриз, сняли шланги, верхний, нижний, и частично открутили радиатор. Отсоединили проводку, отсоединили вот эти вот шланги, которые идут на кондиционер. Вот и все. Сейчас, короче, вытаскиваем этот радиатор и дальше прям разбирать. Следующее у нас будет это воздушок. Пометим шланги цветами, чтобы их потом не перепутать. Интеркулер снимем. Ну, в принципе, наверное, все. Снял я, короче, воздушок. И вот здесь вот такая вот дрянь. Никому не советую так вот, блядь, ездить. Это надо будет чем-то мне клеить. Короче, ладно, хер с ним, с воздушком. Что мы еще сделали? Мы, короче, пометили шланги. Я вот так их пометил. Здесь 2,2, 1,1 и точка. Открутили мы, значит, интеркулер. Вот он. Так, для чего мы это сделали? Чтобы оценить АКПП, это автомат, от двигателя. Нам нужен двигатель, соответственно, мы будем вытаскивать двигатель. Коробка остается на месте, никуда мы ее не откручиваем. Так, также откручиваем турбину. И что мы еще делаем? Нам в первую очередь надо открутить 4 болта, которые соединяют маховик и гидромуфту коробки передач. То есть вот есть такие болты, 4 штуки. День второй. Открутили мы двигатель со всех, получается, со всех сторон. Болты по кругу. Самые вот неудобные болты это снизу откручивать. Все остальное здесь откручивается, в принципе, ну, как-то более-менее удобно. Сняли в первую очередь стартер. То есть он тоже болтом здесь крепится. Открутили турбину. Вот эти болтики, то есть тоже по кругу. Открутили вот это вот крепление. Зачем мы его открутили? Двигатель чуть-чуть с коробкой нам надо приподнять. Под коробку подложить вот такие вот какие-то деревянные штучки. Я думаю, ну какие-нибудь кубики я выстрогаю. Подложу и двигатель сниму. Еще такой момент. Снизу есть тоже крепление двигателя. А точнее подушки, на которых сам двигатель держится. Это вот они. Крепится гаечкой на 14. Вот, их надо открутить с этой стороны и с другой стороны. То есть всего 2 подушки у нас.
Ну все, будем снимать сейчас. Ничего не забыли мы открутить, надеюсь. Всю проводку обязательно надо проверять перед тем, как снимать двигатель. Вот где-то у меня что-то снизу еще прикручено. Снимаем. Сняли, значит, мы двигатель. Вот у нас лежит. Вот у нас коробка. Вот у нас вот эти кубики, про которые я говорил. Ну все, в принципе, будем сейчас разбирать. Стол я чуть-чуть отодвинул, чтобы как и с этой, так и с той стороны можно было обходить и откручивать. Для начала, я думаю, мы снимем кожухи, точнее шкив. Все навесное, это генератор, кондиционер, все самое легкое. Вот, в принципе, и все. Вот, приготовил под болтики баночку. Разбираем. Сняли кожухи, сняли шкив, сняли впускной коллектор. Теперь у нас тут практически ничего осталось. Осталось вот эту вот штуку снять, трубки. Это тоже будем снимать. Выпуск будем снимать. Вот у нас паук. То есть я оставил всю проводку, все, что было на нем, чтобы собирать было легче. Забыл я про турбину. Тоже надо снять. Сняли без проблем, легко и просто. Вот эти 4 болта открутили, шланги отсоединили. Так, охлаждающую систему тоже сняли. Пойдем дальше. Сейчас все будут откручивать вот эти штуки. Итак, чтобы открутить нам муфты, нам потребуется вот такой вот ключ. Таким ключом я откручивал. В помощь у меня была еще труба длиной где-то в метр. С трубой это дело, конечно, все лучше отворачивается. Открутил ролики, натяжитель, еще один ролик остался. Слаживаю все вот в эту коробочку отдельненько. Вот ремень ГРМ. Снимаем, значит, муфты мы. Все открутили. Ну, так легко снимаются. Снимаем муфты и откручиваем чехол. С той и с другой стороны. Открутили, значит, выхлоп мы. Ничего сложного нет. 3 болта здесь, 3 болта здесь. И вот здесь вот такое вот крепление на углу. Обрати внимание на то, что здесь нагар более-менее сухой. А вот здесь прям вообще мокрющий. Здесь тоже сухой он. Но здесь прям пахнет бензином. Снял я крышку ГБЦ. Вот так она выглядит. Первым делом я обезжирил и пометил валы. Вот это я не метил, потому что это все цельное у нас. Теперь все это дело откручиваем и с той стороны аналогично делаем. Снял я, значит, валы и все остальные детали. Короче, левую сторону и правую сторону я разделил. По коробкам левая сторона здесь. Это все детали, которые с левой стороны. Вот с этой. И правая сторона. Соответственно, все детали с правой стороны вот здесь лежат. Дальше что мы делаем? Мы снимаем головку блока цилиндров. Нам надо открутить вот эти болты. Ключ на 14. Вот такой вот звездочкой. Откручиваем. Все делает по порядку. Вот начертил я порядок откручивания болтов. То есть сначала А, потом Б, С, Д, Е, Ф. Вот таким ключом надо растягивать и затягивать. Кто-то пользуется автоматическим ключом.
Значит, сняла ГБЦ. Дырок никаких нету в поршне. Но зато поршня у нас делает вот так. Парам-парам-пам. Если сравнивать с этим поршнем, у нас плотненько стоит. Ну вот этот поршень, извините меня, ебашит от души. Ну куда вот так? Это никуда не годится. Сняла, значит, правую сторону, правую ГБЦ. Здесь все более-менее. Значит, таких люфтов нету. И сняла и поддон. А в поддоне у нас, та-дам, куски поршня и кольца. Вот такая печальная история.